Приветствую вас, друзья. Смотрите, какая погодка сегодня на улице. Шикарно. Весна идет. Весна идет. Завтра первый день весны у нас. Ну а мы продолжаем. И несмотря вот на такую вот радостную погоду, у меня не очень радостные новости. Начинаем. А случилось вот что. Недавно я снимал видео, день назад. Значит, ездили с сыном на лыжное соревнование, и при парковке я там заехал в глубокий снег, сел на пузо и застрял. Так вот, когда снимали машину со стороны, как я выезжал, потом при монтаже видео я услышал некие скрипы. Этот ролик вы можете посмотреть по ссылке внизу. Там вот в конце, как раз вот в самом конце, как раз вот это слышно. И, соответственно, уже потом, подойдя к машине, я ее покачал, и эти самые скрипы, значит, также точно услышал. Вот давайте подойдем и послушаем. Вот смотрите, я беру и качаю машину. Вот слышите? Вот так. То есть скрипы идут где-то отсюда. Давайте же обнаружим их источник. Ну, звук идет близко, то есть это явно не те самые, не silent блоки, но и характер скрипов у них немножко другой. Вот это, скорее всего, что шаровая опора. Значит, вот у нас шаровая верхняя, и вот у нас шаровая нижняя. Методика проверки, значит, каким образом выглядит. Сейчас я вам покажу. Очень просто все. Ставлю камеру вот так вот. И смотрите, значит, берусь рукой за корпус шаровой опоры и начинаю качать кузов машины. Это не верхняя опора. Так. Беру, значит, нижнюю опору, трогаю, качаю. Это нижняя опора. Значит, объясняю. Когда вы рукой держитесь, если скрипы здесь, соответственно, вы почувствуете вибрации. Ну и также точно прощупываете все сочленения. Можете на всякий случай проверить silent блоки. То есть, где идут максимальные вибрации, там и скрипит. В данном случае это вот эта вот шаровая опора. Давайте на всякий случай проверим еще резинки стабилизатора поперечной устойчивости. На месте они у меня или не на месте? Так, здесь резинка на месте, там резинка на месте. Меняются шаровые достаточно легко здесь. Видите, они вот на болтах. Вот, то есть замена большой проблемы не вызовет. Поэтому волноваться не стоит. Не как на Патриоте. Значит, там эта вся процедура значительно сложнее. Вот я имею в виду, что с новыми мостами. Ну и по времени это все займет тоже немного. Ну, это будет делать дилер. Я поеду к дилеру. Так, ну и сейчас я вам еще покажу один способ поиска, значит, локализации скрипов. Сейчас мне Лева, старший сын, будет ассистировать. Вот, Лев, давай, крути руль
туда-сюда. Вот, слышите? То есть, когда при повороте руля вот так вот на месте у вас слышны скрипы, это однозначно шаровая, уже точно можно сказать. Вот. Ну и также точно проверяем на вибрации. Значит, верхнюю опору трогаем. Давай, Лёв, крути. Вроде нижнюю трогаем. Вот. Ну вот сейчас не так однозначно по скрипу. Ну, в общем, какая-то из опор. Я думаю, что все-таки нижняя. Она самая нагруженная. И вот, думаю, что вот так. Ладно, Лёва, достаточно. Все, спасибо. Попробуй, Марк. Вот. То есть вот, друзья, будем обращаться по гарантии. Такая вот у нас неприятность получилась. Ну и попробуем потом оценить внешний вид, значит, этой опоры, посмотреть причину. Пыльник порвался или что там, почему она вот так вот начала скрипеть. Или недостаток, может, смазки. Ну, там потом к дилеру поеду, значит, разберемся. Вот на удобное время, значит, буду записываться. Ладно, Марк, достаточно. Давай глушим автомобиль. Все, значит, разобрались мы. Поняли, откуда, соответственно, у нас идет звук. Все понятно. Вот так вот, друзья, то есть вот такие вот не очень приятные новости, но что сделаешь, техника есть техника, всякое бывает. Значит, напоминаю, что это вот 28 тысяч пробег сейчас в машине, год, даже чуть побольше уже. Все, друзья, на этом я закругляюсь. Значит, всем пока, мирного неба над головой и до встречи на канале. Все. Для владельцев автомобилей Lada Niva Travel и Chevrolet Niva мы предлагаем прекрасный аксессуар. Это органайзер в багажник. Посмотрите, насколько богат его функционал, сколько здесь различных отделений и даже есть выдвижной столик. Органайзер имеет опциональную подсветку, которая располагается по периметру. Наш органайзер очень легкий и очень легко монтируется в багажник, не требует каких-либо специальных креплений. Изготавливается органайзер на автоматическом оборудовании ЧПУ, а проектировка его шла с применением 3D-сканирования багажника автомобиля. Смотрите на эту груду вещей, сейчас она вся окажется в недрах нашего органайзера. Удивительно, не правда ли? Даже еще место осталось. Через боковые дверки можно вытаскивать небольшие предметы. А вот так вот можно воспользоваться вашим столиком. Для нашего органайзера специально выпускаются вот такие вот коврики. Крепятся они очень просто с помощью липучек. Коврики не мешают дверкам свободно открываться. Раскладываем сиденья и получаем практически ровный пол. Щетка для чистки снега прекрасно помещается внизу. Заказать наш органайзер вы можете по телефону либо электронной почте, которые вы видите на ваших экранах. Обращаю ваше внимание, что при заказе именно по этому номеру либо почте вы получаете очень хорошую скидку на данный товар. Подсветка органайзера и коврики – это отдельные аксессуары, и они не входят в стоимость базового изделия. Актуальную цену на органайзер и сопутствующие товары смотрите внизу в описании к этому ролику. Доставку осуществляем транспортной компанией либо Почтой России. Благодарю за внимание.